немцы провожают зиму и встречают весну. Будут палить вот это пугало. Вот такое здесь кострище организовали, просто огромнейшее. Где-то метров 5 высотой костер будет. И там висит чучело зимы, короче. Ну, и оно сено слеплено. Вот это все жители нашего села собрались. Я не знаю, тут, наверное, человек 50. Плюс-минус. Детей много. Ну, короче, наверное, шоу будет прикольно. Музыканты приехали. Разлаживают газеты. Ну, не знаю, они газетами подпалят эту кучу или нет. Немцы в национальных костюмах. Короче, праздник хороший. Уже целый день тракторами свозили. Да, кострик начал разгораться. Вот это, когда дура это вся гореть будет, это хана будет. Вау, все, погнали спаливать зиму. Офигеть. Давно я такого кострика не видел в своей жизни. Жар начинается сильный. Все, погнала зима гореть. Горела зима. Nu lyder det i hvert fald om. Kommer man til her. Mamma stiller bøde. Ja, helst det. Så var det hjælp til mig. Så hjælp til mig. Men de kammer der er søde.
Kannst lieber zu mir kommen, nach dahinter. Oh, hallo, guten Abend. Дроном кто-то снимает, дрон летает вокруг костра и снимает. Его на камеру не видно, правда. Сейчас попробую приблизить. Люди все дальше и дальше от костра. Жарко, хама. Вот так немцы провожают зиму в том селе, в котором я живу. Сегодня 30 апреля. Вот, провожают так зиму. Как у нас на Масленице, так у них сегодня такой день. Я пришел посмотреть, что после вчерашнего кострища осталось. Короче, вот такой пень, уголь, но он еще горит. Земля аж выгоревшая вся. Даже, короче, столбики пообгорали, ограждения. Короче, гвоздей немерено, всякой скоб. Ну, а этот вообще огромный. Он где-то больше метра в диаметре, еще горит. Но он так не горит, а тлеет углем. Ну, конечно, шоу вчера классное было. Где-то в радиусе, наверное, да, где-то метров 12. Ну, 10 точно в радиусе вот это все. Вот такой костер был. И вот это до сих пор горит. Уже сутки прошли. И оно горит еще. Ну, как говорит, остался, в принципе, один этот пенек горящий. Остальное перегорело все. Вот так вот зиму провожают в Германии. Такой праздник у них.